Да, весенняя распутица еще не отступила, но уехать за город все-таки хочется. Спешим на электричку, место умиротворения и единения с природой. Наверное, самая узнаваемая достопримечательность Воронежской области – это Дивногорье. Возвышенность с удивительными скалами-останцами обрамляет долину Дона, словно заснеженными склонами, и хранит свою богатую историю. Здесь и пещерные храмы с подземными ходами, и курганы, оставшиеся от крепостей времен хазарского каганата. И, конечно, необыкновенная природа, сложившаяся благодаря возвышенности и меловым почвам. Первое упоминание о дивах, этих самых меловых останцах, датируется XIV веком и находится в лицевом летописном своде, крупнейшем историческом источнике, созданном во время правления Ивана Грозного. Интересное изображение Дивногорья в летописи. Хоть оно и носит условный и символический характер, но на башенках можно заметить округлые крыши, двери, окна. Значит ли это, что монастырь уже тогда существовал? Вопрос к историкам. Сегодня здесь музей-заповедник, но так было не всегда. Уникальность этого места отметил еще Семенов Теньшанский, знаменитый русский географ. Но грянула революция, уникальные церкви и монастырь опустели и опустошились, а редкий для степи ландшафт стал просто пастбищем для овец. Дивногорье интересно и разницей ландшафта, и климата. Наверху жарко, сухо и ветрено. Нагретый воздух отгоняет грозовые облака вниз, в пойму реки, где осадков выпадает больше. Да и близость воды дает о себе знать. Если пойти по верхней дороге от Больших Див, можно добраться к Малым, где находится еще одна пещерная церковь и монастырь. По письменным источникам храмы Дивногорья относятся к XVII веку. В XIX они уже набирают популярность. Сюда стремятся паломники, а отсюда идут крестные ходы в ближайшие города. Но в 20-х годах прошлого столетия храмы закрываются. Монастырь частично разрушен и переоборудован в санаторий. Сейчас же Дивногорье снова является крупнейшим центром паломничества в Воронежской области.